Так, друзья, доброе праздничное утро. Всех с праздником, с Днем Победы. Сегодня мы идем на парад. Посмотрите, что творится во дворах. Мы оставили машину там, где, в принципе, не должно быть много машин. Сюда мы не стали рисковать ехать. Место сейчас, конечно, еще можно найти, но потом, как выезжать отсюда, это будет вопрос. Итак, мы идем по улице Пояркова, перекресток с улицы Дзержинского. Впереди у нас Дом быта. Для тех, кто уехал из Якутска и приблизительно знает, где это находится. Сейчас я вам покажу, какие изменения произошли в нашем городе, если вы не видели. Так, вот это улица Дзержинского. Вот такой здесь огромный дом стоит, многоэтажный. Здесь когда-то стояли деревяшки двухэтажные. Дорога, конечно, убитая. Ну что сделаешь? Народ собирается, идут с портретами. Сегодня будет бессмертный полк. Здесь перекресток улица Богатырева перекрыта автобусами, машинами, для того, чтобы пешеходы спокойно могли идти. Там везде стоят полицейские, регулируют выезд машин из дворов. Ну и здесь сегодня пешеходная зона, видимо, до самого вечера по улице Богатырева. Богатырева 11, кто помнит? Общага. Здесь уже готовится полевая кухня. Лорб готовит. Сцена, смотрите, стоит. Я так понимаю, что бессмертный полк будет идти до этой точки. И здесь уже будут людей кормить, и здесь будет какой-то концерт. Так, это перекресток Богатырева и Губина. Вот такой новый дом стоит. Губина 11. Здесь новостройка. Губина тоже вся перекрыта. Интересно, меня слышно с этой музыкой громкой? Очень быстро строится этот дом. По-моему, дом какой-то будет с зимним садом, там с чем-то, с детской площадкой наверху. 16 этажей, 9 этажей. Стильный дизайн. Это 21-я школа. Так, тут пропускники, очередь. Почему-то там народ весь стоит вдоль ограждений. Если вы хотите посмотреть парад, нужно было прийти немножко заранее. Очень большая очередь на пропускники. Тут люди стоят с маленькими детьми, с колясками.
а кто-то просто взял, обошел по дороге, встал и стоит там перед самой рамкой. И ни стыда, ни совести нету. Им тут очень много народу. Говорят, между этими домами есть дополнительные рамки, и там немного народу. Так что если кто-то сейчас на подходе, можете сразу идти туда. Ну вот мы зашли на территорию огороженную. Народу, конечно, море. Там какой-то митинг идет, возложение. Вот цветочки тут даже продают. Пожалуйста. Смотрите, сколько много народу. Площадь Победы, 700 рублей букетик. Гвоздика 200 рублей штука. В общем, туда поближе подойти это нереально. Парад, я думаю, что мы увидим только по телевизору. Думаю, что руководству города надо немножко позаботиться о том, чтобы большее количество людей могло увидеть весь этот парад. Детям тут вообще ничего не видно, если только их на плечи садить. Вот я сейчас просто пытаюсь пробиться поближе. Все шествие будет проходить вот там прямо, получается, с площади на Богатырева. Но там уже настолько плотно стоят люди, что, естественно, будет ничего не видно. Если только мою селфи-палку задрать, я имею в виду руку. А очень хотелось бы посмотреть, как люди шагают. Вот здесь они все пойдут. Президент республики выступает, СН Николаев. Угроза Отечеству требует от нас несгибаемой воли и силы. Якутяне вместе со всей страной стали на защиту Родины. Вот такая вот история. Столько народу много. Я не буду там стоять, что мне не хочется в этой толпе стоять. Честно, не люблю толпу. Победителю! Слава России! Стране победителей! С днем Великой Победы! Внимание! Начинается военно-патриотический парад в честь 80-летия Победы. Знаменная группа! Прямо! Остальные направо! Фу!
Дистанция на 3 линейных. Равнение направо. Шагом. Марш! Нет спасения, даже если бы встали все его адвокаты, все его тайные агенты и покровители, приговор будет приведен в исполнение. Наше дело правое. Площадь Орджоникидзе. Меры безопасности. Предпраздничный Якутск. 8 мая. Ну или праздничный уже. Сегодня же выходной. «За тебя, Родина-мать» вокального ансамбля МВД по Республике Саха-Якутия, служба 02. Среди пороха и пламени времен шли к победам сухопутные войска, и ни чести не роняли ни знамен с первой битвы гренадерского полка. Есть стальной пехоте прочность и запас,
часов по всему проспекту Ленина от площади Орджоникидзе и до площади Дружбы 7000 пар будут танцевать вальс Победы. Очень хочу посмотреть на это зрелище. Русский театр проводит мероприятие. Все знаем военные легендарные песни. Говорите? Выставка коллекционеров. Какие старенькие все игрушечки. У нас такие были. Куклы. И хрустальные вот такие же были стаканы. Представляешь, флажки из садика. Представляете, цена 18 копеек у флажка. Я его купила за 200 рублей. Девчонки готовятся к вальсу. Все готовятся к вальсу, да? Сейчас идем на площадь Орджоникидзе. Там с 2 часов будет какой-то крутой концерт. Все подготовились к вальсу. Ребята в форме даже есть. Ребятишки строятся.
мама. Дорогую подругу мою, эта Вера от пули меня темной ночью хранила. Шла. Ладно, манекен. Я вообще думала, настоящий чувак лежит. А оказывается, он искусственный. Жесть. Здесь можно попробовать себя. И девочкам, и мальчикам. На перебой. Там одна, здесь другая. Народу прибавилось заметно. Осталось 14. Полчаса осталось, грубо говоря. Старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Вот так перекрыли. Рамки везде стоят. Безопасность превыше всего. Мы не уходим, мы пошли за водой, потому что там везде очереди за водой. Пойдем в магазин сходим.
Вальс закончился. Ребятишки расходятся. Теперь самое сложное — доберись до машины. Ну да. Вокальный ансамбль «Радуга» поет из Кангалас. Молодцы, девчонки. Я не видел посадне отца, я не видел маму 20 лет. У войны голодные глаза, ленинградский горьковатый хлеб. Вас приветствует Дарья Михеева с песней «Ты же выжил, солдат». Пролетели года, открыли бои, отпалили, отпаялись раны твои, но великому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть 100 раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Говорят, что не плачет солдат, он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть 100 раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце болит, или раны горят? Ты же выжил, солдат, хоть 100 раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в лучах, отразился огонь. Ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился